Мы слышали, мы подпрыгнули, как землетрясение в 9 баллов. И вот это вот то, что они строят, посмотрите, никакого фундамента нема. Мы мы видели. Раствора на камнях нету. Как даже они строят, вот я, непонятно. я сейчас самостроитель. И я вообще. Вижу на перекрытии, даже нету раствора. Вот перемычка стоит, раствора нету. Ну, я лично встретил, я вижу, что вообще, когда начали фундамент, когда заливали, в сентябре месяце начали, начали занимать, заливать фундамент. Цемент своровали, и поэтому Нет, ну, и Вот вообще это, здесь, вот оно вообще мое понятие, что здесь строители не специалисты были. Здесь были строители, как называется, астербайкер, ну, вот, вот не здесь области, тут, понимаю, все с области, не специалисты. Строили не специалисты. Ну, как заработали, так и ребята. Здесь невиновные строители. А я так кажется. Думать... А какое здание тут строилось? Двух-трехэтажное? Двухэтажное, Двухэтажное, потому этаж. что начало уже перекрытие. Двухэтажное. МЧСники быстро приехали? Да. да. Скоро а я да. Скорая приехала. Да, да скоро через за 5 минут приехала. Приехали. Вот еще приехали. троих людей забрали.

4 января в 13.15 поступило сообщение на оперативно-диспетчерскую службу главного территориального управления о том, что произошло обрушение двухэтажного строения по адресу Марсельская 1. По месту вызова были направлены подразделения города Одессы, в частности это подразделение пожарно-спасательные подразделения Суворовского района. По прибытию была проведена разведка, а также установлено, что произошло обрушение, вследствие чего пострадали рабочие, которые проводили ремонтные работы на данном данном участке. Пожарными подразделениями и личным составом была проведена эвакуация людей, а также эвакуированы из-под завалов два человека, которые пострадали и нуждались в первой медицинской помощи. Была оказана первая медицинская помощь, переданы два человека госпитализированные и переданы в лечебное учреждение города Одесса.